Партнер программы – ресторанный комплекс «Тихая гавань». Чи вірите ви в магію чисел, жестів, предметів? А втім, це не важливо. Адже в незалежності від того, чи вірите ви в це чи ні, в світі все ж таки існують люди, про яких говорять з надприродними можливостями. Цікавість до таких людей останнім часом активно підігрівається в засобах масової інформації. Популярні телевізійні проекти битва екстрасенсів, паралельний світ, таємні знаки та багато інших щоразу збирають по той бік екрану численну аудиторію. Чи дивно це? Навряд. Протягом тисячоліть людину цікавило все, що виходило за межі логічного осмислення, тим більш наукового обґрунтування. Люди, як люди, приходять за чистую, часто приходять просто перевірити, ну, ми ж так устроєні всі люди. любопытные создания. Вот. Конечно, я чувствую, человек, которому нужна помощь, или человек, которого, ну, у которого есть достаточно времени, вот нечего ему делать. И он пришел, а ну-ка, сейчас пойду посмотрю, какие фокусы на столы летают, или еще что-нибудь, понимаете? Вот, безусловно, я это чувствую и понимаю. Но дело в том, что у меня абсолютно нет времени разоблачать таких людей. Да, в общем-то, это и не нужно. Поэтому, конечно, приходят разные люди. Но если человек пришел, и, естественно, я чувствую, что ему нужна помощь, он в каком-то жутком отчаянии, нужно серьезно решить какой-то вопрос, конечно же, здесь вопроса нет в том плане, что отдам все силы, время и всю свою энергетику. Провидиться Наталья. Своей здібності она отримала у спадок від бабусі, почесної паломниці, яка неодноразово відвідувала священні для усіх християн місця в Иерусалиме, Наталья також пішла по життю ее стежиною в прямому и переносному сенсе этого слова. Она не просто дотримуется у всех заповедей, а насамперед самом перед добро в свете. Зло люди делают друг другу сами. Я о чем хочу сказать? И это бумеранг, когда мы делаем добро. Обязательно бумерангом к нам оно приходит, тем более, когда его не надо ждать. Потому что очень часто меня спрашивают: Наталья: ну почему так? Я вот такой добрый, ну, ну святой, такой добрый человек, и делаю людям добро, а оно ко мне возвращается злом. Это неправда. Добро делая и ожидая возврата его, это уже корыстное добро. А стало быть, это не совсем добро в прямом его понимании нельзя ждать добро, потому что если мы искренне делаем это, оно само вернется. И в тот момент, когда человеку это, наверное, будет нужно более всего. То же самое со злом. Мы злимся, мы ругаемся, мы в сердцах можем что-то сказать, в том же транспорте, в магазине. Это не обязательно там должны быть соседи, сотрудники и так далее. А абсолютно в любом месте. Мы уже забыли, что мы посердились, кого-то обругали, кому-то чего-то пожелали нехорошего и так далее. Но через время мы тоже удивляемся, откуда у нас берутся какие-то злобные моменты, процессы, которые к нам притягивают, люди, опять-таки, которые тоже нас ругают и так далее. Все же в жизни закономерно. Читаючи про героїню сьогоднішньої програми опресії, ми вирішили дізнатися детальніше. А яка ж вона провидиться Наталія? У вас є сили, ви відчуваєте людські проблеми. А ви яким чином відчуваєте? Тобто ви якось кодуєтесь або зациклюєтесь на енергетиці людини, яка до вас прийшла? Чи можливо ви концентруєтесь на її аурі? От яким чином? зависит прежде всего от человека, который пришел, потому что, как я сказала, у каждого человека абсолютно только индивидуальная энергетика. И вот совместимость этих энергетик, смотря кто ко мне пришел, э, иной человек приходит, и э, я чувствую его, допустим, проблемы, боли, но у меня спокойное ощущение. Другой человек приходит, э, и я уже чувствую, вот у него больное сердце, у меня начинает колоть сердце, или болеть желудок, или еще что-то. То есть совершенно по-разному. Э, третий человек пришел, и у меня прям вот чувствую, как э, все мои силы куда-то уходят то есть он опустошен по жизни и у него крайне тяжелые финансовые ситуации и вообще в роду проблемы и так далее то есть абсолютно по-разному с каждым чувствуешь поэтому вот как и в битве экстрасенсов все индивидуально кто-то в транс ходит как вы говорите кто-то так чувствует кто-то иначе но и нельзя сказать что одинаково абсолютно со всеми людьми с каждым человеком абсолютно по-разному Останнім часом отримує широке розповсюдження наука під назвою психосоматика. Її основі ствердження того, що всі тілесні недуги походять внаслідок проблем душевних Так, да, безумовно, все починається. Из, от нашей души, то есть изнутри, все проблемы изнутри. Поэтому э, у каждого человека есть своя энергетика. И как люди, ну просто народе понимают, сглаз, порча, э, еще там что-то, привороты и так далее. Что это такое? Сначала возникает мысль, затем слово. Поэтому от отчаяния, от зависти, от многих других факторов, э, конечно, люди начинают э, и проклинать, и завидовать. И делать нехорошие вещи, потому что им обидно, у них не складывается какая-то ситуация, даже хотя бы в том же бизнесе или просто финансовая ситуация семьи. А у соседей... Все хорошо, и живут они счастливо, и, и трудятся, и получают результаты, и все. И все вот это, конечно, к сожалению, э, в наше время все больше и больше усугубляется. Поэтому вот это и есть вот та энергетика. Человек подумал нехорошо, позавидовал, э, сглазил. Более того, захотел, чтобы, ну почему же у меня плохо, а у соседа хорошо. Нет, пойду ему чего-нибудь сделаю. Конечно, есть такие люди, которые знают как черную, так и белую магию. Поэтому, естественно, ко мне тоже не единожды обращались с, тем, с той просьбой, чтобы испортить кого-то, приворожить и так далее. Безусловно, это страшный грех. Поэтому я на такие предложения, естественно, никогда не соглашаюсь. Но есть люди, которые, в принципе, за деньги это делают потому что ну вот если вы не зная всей этой кухни, вы же не знаете как испортить человека правда ведь вот а есть люди которые знают об этом и вот вот это все на энергетическом отрицательном информационном поле которое блокирует другого человека вот это и получается из глаз и порча и проклятие все что хотите Безусловно, нельзя за короткий промежуток времени объяснить все законы, магии, жизни и так далее, Вселенной. Но есть защита, и для этого существуют такие люди, как я, потому что человек приходит, он не знает, вот, что за ситуация, что ему с этим делать. И как бороться уже, там, к примеру, с той же зловредной соседкой, которая постоянно завидует и постоянно что-то там подбрасывает и так далее. Человек устает, безусловно, это неприятно. Поэтому приходят люди, спрашивают, и есть такое понятие, как защита, обязательно, чтобы не могли человека испортить, навредить. Забрати у нього сили і так далі, людина, як субстанція астральна, може піддаватися впливу сторонньої енергетики, як позитивної, так і негативної. Це невозможно об'яснити, ну, можна об'яснити запах цвітка або що-то? Ну, кожен відчуває його по-своєму. Просто я чувствую, що от як-то ощущення моє не такі, як у всіх. А як відчуває проблеми інших пані Наталія? Ти це відчуваєш, ну от. Как... Как волны, как будто бы. И ты понимаешь, либо это здоровье, либо это личная жизнь, либо человек вообще перенес только что какое-то горе страшное, либо это финансовые проблемы людей. И словами, пожалуй, я этого и не объясню. Человек, он не может быть вездесущим и всемогущим, правда ведь? Кому-то дан дар рисовать, кому-то танцевать, кому-то петь, кому-то лечить, кому-то учить и так далее. Поэтому, если бы мы были всемогущими, ну, я не знаю, наверное, бы было все замечательно. Тому є дар у определених людей. В скрутні моменти людина завжди намагається відшукати шляхи порятунку. До вас приходять люди з різні і з різними проблемами. Я з якими частіше звертаються? Чаще всього обращаються, звісно, зі здоров'ям, проблеми зі здоров'ям. Також К сожалению, очень много проблем и в личной жизни у людей. проблемы с детьми, бизнес, безусловно. сейчас в наше сложное время это достаточно распространенная проблема, отношения с родителями, кстати тоже очень часто люди обращаются вот в основ... и алкоголь да потому что, к сожалению, очень многие люди, не выдерживая напряга жизненного, каких-то еще сверхъестественных ситуаций, как им кажется, чаще заглядывают в рюмочку, где, конечно же, их погибель. Можно испортить человека на спиртное, даже сердобольные хозяюшки, которые вот мы посидели, там день рождения попраздновали, но остались какое-то спиртное, да. Она в целях экономии берет, сливает это спиртное. То есть следующего раза, да. Сама не подозревая о том, что в следующий раз, кого она напоит этим спиртным, она испортит этого человека на пьянку. Не нельзя сливать и в следующий раз поить этими недопивками других людей. Это своего рода порча, не нельзя этого делать. В той же программе «Битва экстрасенсов» мы неодноразово чули такую фразу, как «родовое проклятие». В принципе, люди мало знают, что такое родовое проклятие. За какие-то грехи проклинается целый род. Как правило, это страшные грехи. Убийства, насилие, грабежи, ну, то есть серьезные Смерть, смертные грехи. Да, смертные грехи. Вот. Проклинается целый род, до седьмого поколения. И люди, пока не сняв это проклятие, а снимается оно достаточно трудно, тяжело и не очень быстро, как люди думают, что щелкнув пальцами, все тут годами накопленное в момент исчезнет. Нет, конечно. Поэтому отрабатывают вот это проклятие до седьмого поколения. И к этим людям тянутся все беды, тяжелые болезни, ранние смерти, тюрьмы. Если в роду есть генетика пьющих людей, потому что генетика же не всегда срабатывает, да, у пьющих родителей не всегда пьющие дети, заметьте. Но если спровоцировать генетика срабатывает, и человек начинает спиваться, то есть пить и спиваться. Тюрьмы, утопленники, повешенники, то есть постоянная нищета, страшно, когда человек как, как пчелка трудится, но выхода нет у него, потому что вся его фортуна абсолютно от него отвернута, и все уходит как вода в песок, все его заслуги. Поэтому родовое прокляття одно із найсильних, страшних і тяжелих проблем, з да, якими я работаю. З такою проблемою, як, наприклад, проблеми з дітьми, до вас звертаються різноманітні проблеми, непорозуміння. Очень часто. Первое, первое, о чем хочу сказать, нужно родителям, особенно молодым, обращать внимание на болезни детей. Помните, что просто так дети не болеют. То, что я говорила прежде, есть такое понятие, как кармическая отработка. Мы, будучи там молодыми или уже там не молодыми, совершаем Обязательно какие-то грехи, кто-то меньше, кто-то больше. Но мы не задумываемся о том, что обязательно, если мы это делаем целенаправленно, осознанно, не боясь никакой кары и наказания. Это все отрабатывают наши дети. И зачастую мы потом удивляемся, почему они болеют, почему с ними трудно затем уже в более там, подростковом, скажем так, периоде найти общий язык, почему они убегают, воруют, начинают там пить, курить, в наркотики бросаются и так далее. Почему происходит именно в моей семье с моим ребенком и со мной лично? Задают ведь вопросы. Я ж всю душу, как говорят, мы же всю душу вложили в ребенка. Все. Ну почему же так потому что прежде чем сделать что-то опять все возвращаемся к теме зла не делаем зло и не будут наши дети страдать поэтому трудные подростки это не всегда плохие родители это не всегда так бывает непонимание бывает люди очень достаточно скажем властные и привыкли к какому-то диктаторскому режиму. Здесь может быть и на уровне психоэмоционального нарушения ребенка, когда он хочет проявляться как личность, а родители его стараются подавить. То есть бывает и такая психологическая сторона, но бывает и отработка когда приходят родители, и я вижу достаточно хорошие, добрые люди, все, и семейная пара, и все, а ребеночек очень сильно болеет. Они говорят, мы ну, уже устали, там по бабкам ходили, и то, и все, и врачи ничего не могут сделать, даже очень часто не могут даже диагноз поставить. То, конечно же, я вижу и говорю, ага, у вас там дедушка гулял в молодости, или пил, или еще что-то, или воровал, или там как правило, тюремные частые заключения в роду, в целом роду прослеживается. То есть есть какой-то грех, который этот ребенок уже по ступенечкам, он взял основную дозу, скажем так, и отработку. И поэтому уже пока не почистить, пока не скорректировать, опять-таки, если это еще возможно, то ребенок страдает. И, к сожалению, иногда это заканчивается даже очень печально. А какая ваша думка с поводу спиритизма? Да, очень часто у меня люди спрашивают, занимаюсь ли я спиритизмом? Да, действительно я занимаюсь. Я... Честно скажу, не очень э, хотела бы прибегать к этому способу, но есть различные жизненные ситуации, когда человек не успел сказать что-то важное. Он не успел попросить прощения, допустим, перед смертью, э, о чем-то э, спросить, сказать, донести и так далее. И людей это беспокоит. Человек ушедший э, не успел чего-то ну, в силу различных ситуаций и э, близких его людей. И, конечно, беспокоят различные вопросы. Поэтому я, конечно же, занимаюсь спиритизмом. Я э, умею общаться с духами и э, отвечать. А вы на нет, ну как я могу бояться? Я не боюсь, безусловно. От чего бояться? Если ну если за что духится, такая что есть Надо знать законы, правила общения с ними. Безусловно, просто так ни в коем случае нельзя выходить на какой-то контакт, потому что это достаточно все серьезно и опасно. Невоспечен. Конечно, опасно. Поэтому я не боюсь, потому что я знаю, как правильно это делать. І всю закономірність, а просто так, як люди іноді где-то там почитають, услышать і так далі, то е, буває пробують. Це очень опасно. Дуже багато сайтів, де там вчаться, як позбавитися там порчі як з глазу, як приворожити, як там проводити спіритичні сеанси. Ваша думка щодо цього? Щодо э, цього э, обучення через комп'ютер. Как я говорила о тех людях, которые спрашивали у меня, можно ли научиться в домашних условиях, скажем так, самостоятельно и так далее, через книги, то же самое через интернет. Ну, как можно научиться тому, что тебе это дано, и у тебя есть на это силы? А если тебе это не дано, ты можешь перечитать всю литературу, в этом интернете просидеть, не знаю, неделю, все выписать, все изучить и все, но ты не сможешь это сделать, у тебя нет такого дара. А если для себя, например, тут, вот, чтобы, например, позбавиться порчи, первое, треба взять удавку какого-то <laughs> друга и так далее. То есть, возможно, это сделать самому для себя, первое, второе, третье, так как это на нет, Самые такие вот элементарные, конечно, человек может себя на примитивном уровне защитить от чего-то, там уберечься и так далее. Но это не так глубоко, как людям кажется. Удавку. Ну и что с этой удавкой делать? Надо же знать, потому что она может делать как хорошие дела, так и плохие, понимаете? И надо знать, какое время, какая лунная фаза, откуда куда ветер дует, потому что есть многие, допустим, те же заговоры, шепотки по ветру, против ветра, на север, на восток, запад и юг. То есть, ну, если это все... В інтернеті вони знайдуть і зможуть. ну я буду за них, пожалуй, рада. А скажіть, залежить від фази Луни у цій енергетичній маніпуляції? Обязань. У каждого человека есть свое отношение к определенной фазе, фазе Луны, потому что очень часто задают вопросы, кто-то едет в командировку, кто-то едет жить уже в другую страну, кто-то хочет просто поехать отдохнуть на лечение и так далее. И очень часто это один из распространенных вопросов. Надо, не надо ехать, стоит, не стоит ехать и так далее. Конечно же, я смотрю, или мне вот назначили операцию, скажите, пожалуйста, ну я вот боюсь, переживаю, можно ли узнать, ну надо мне идти или не надо. Конечно же, один человек может пойти э, на одну лунную фазу, и она ему будет э, благоприятна. Э, помогать другому человеку в этот момент ни в коем случае нельзя. То есть вы можете даже сказать, да, э, в какой момент в який, кому стоит, момент? не стоит ехать, операция, покупать дом, э, да, машину и так далее, потому что у каждого столько свой есть период. До речі, сни і сновидіння також відіграють свою роль у нашем житті. До вас можна звертатися, щоб ви розшифрували сон? А, да. Да, конечно. Сны очень о многом предупреждают людей. Обязательно. Просто я же говорю, если бы мы, в принципе, все люди умели расшифровывать, наверное, мы бы и не делали каких-то промечивых поступков, шагов и так далее. Но, к сожалению, когда успевают люди ко мне обратиться с таким вопросом, я успеваю и помочь. Вот. Но сны, конечно, имеют очень большое значение вообще в жизни человека. Людина прагне затишку і щастя, але все це всередині кожного з нас. Варто відчути це в собі, побачити і налаштуватися на хвилю добра і милосердя. Господь Він наш отець, і люди всі діти для нього. Він не дає нікому, скажімо так, різних судів. Тобто, Я тебя больше люблю, тебе хорошая судьба. Ты что-то мне не очень нравишься, тебе плохая судьба. Нет, мы все дети, Он всем одинаково дает. Но, тем не менее, в силу того, что мы люди, ведь у нас есть всегда право выбора. Правильно, Господь дает нам шанс, но всегда человек выбирает себе сам. Своє рішення приймає і свой путь. Тому, в силу того, що дуже много зла на землі, ну, зрозуміло, так, да? білі сили і чорні сили, вічна борьба. В різні часи, на різних мовах, люди говорили про одне і те ж саме. Кожен має необмежений доступ до невичерпного джерела, доброти і любові. Цим прагненням пронизано все навкруги. Чому ж не всім вдається? я обязательно людям говорю о том, что прежде всего нужно начинать с себя, обязательно с себя. Нужно к себе заглянуть в душу и понять, кто ты. Что ты, что ты делаешь? Хорошо ли это? Крок за кроком людина намагается стати все більш чистою, мудрою, гармонійною. І шлях цей не такий вже й складний, як здається. Більш того, він завжди відкритий для всех, просто прагне примножувати у світі добро. Не зли других и сам не злись. Мы только гости в этом мире бренном. Если что не так, смирись, будь поумнее, улыбнись. Ведь в жизни все закономерно. Зло, излученное тобой, к тебе вернется непременно. Мы в тем же те всего лишь гости. Просто так треба жити, чтобы повсякчас час добру, любовь дарить всем тем, кто тут в гостях. Не бойтесь знать правду. Обращайтесь, я обязательно помогу. Только не теряйте время.